Основные причины, по которым мы собрались. Первое — это поддержка Украины в войне, чтобы четко обозначить, что мы в этой войне на стороне Украины. Просим иранскому режиму прекратить эту помощь. Дронов, которые сегодня передаются России. Дать месседж, что мы поддерживаем вас за вашу борьбу, за свободу. И слава Украине! Украинцы очень сильный народ, потому что дать такой отпор России, наверное, мало кто сегодня готов из других народов. Украина как частью цивилизованного мира понимает и принимает людей других национальностей. Я в Киеве живу, это особенно больно. Знаете, вот есть такое эмоциональное состояние, которое я не могу объяснить. Когда страна, в которой ты родился, отправляет сюда дроны, чтобы убивать тебя. Меня зовут Мази Армен. Я архитектор, уже 17 лет в Украине живу. Я иранец, перс. Приехал сюда учиться. Когда я приехал в 2006, отношения было не очень толерантные. Были ситуации в метро, когда побили наших друзей за то, что они были иностранцами просто. В магазине, в кафе тоже было разное на самом деле отношение. Как на тебя смотрят, как с тобой разговаривают, ты видишь отношение человека, как человек к тебе относится. То есть, ну, ты с этим ничего не можешь делать, ты просто принимаешь это как есть и все обидно было. Да. Люди были не готовы и не видели иностранцев. Тогда не было такой миграции, и украинцы как бы не ездили в других странах. Сейчас украинского общества можно называть толерантным. В любой стране есть люди, которые думают консервативно очень. Это норма. Но в целом, если взять сравнивать там, с другими странами, да, я могу сказать, что Украина это толерантная страна сегодня. Я ніколи не помічала нетолерантного ставлення до мого чоловіка. У мене мама і вона якби, з самого початку до Мазару дуже класно відносилась. Він, він їй сподобався. Зараз я називаю своїм синочком. У 2014 році я працював в Харкові. Мені треба було вибирати з тим. У мене був варіант повернутися до Вірані. Через какое-то время я понял, что все-таки э, я хочу, чтобы будущее мое было связано с Украиной, поскольку тут у меня мои друзья. Можно сказать, что я здесь вырос. Один из последних проектов до войны это... ⁇ это реконструкция кинотеатра, кинопанорамы. Задача была максимально сохранить историю здания. Здание на 99% остается как есть есть в Киеве уже построенные мои проекты. То очень приятно, когда проезжаешь и понимаешь, что ты что-то хорошее сделал. Когда война началась, почему не уехал, не было даже такой мысли. Тут дом. Украина мне дала образование, дала работу, дала любовь, друзей, возможно, самореализация. И сегодня я себя считаю украинцем больше, чем иранцем.